Чтобы развести костер в дикой природе, важно иметь эффективный труд. Вот как сделать его самостоятельно. Во-первых, соберите сухую кору, мох или трухлявую древесину. Лучше всего использовать березовую кору. Она горит даже во влажном состоянии. Далее, измельчите материал до состояния мелкой стружки или волокон. Для лучшего эффекта добавьте сухие травы или хлопок, если он у вас есть. После этого сложите труд в виде гнезда, чтобы он мог легко уловить искру. Инструкцию по созданию данного гнезда мы выложим в нашем телеграм-канале «Навыков выживания», что в шапке профиля висит. Подписывайся. Этот простой, но эффективный труд поможет вам разжечь огонь даже в экстремальных условиях. Удачного выживания!